Всем привет, дорогие друзья! И сегодня я буду вещать вам вот такую прекрасную каточку на бабахе. Да, я знаю, Let's get типа, it то, что show on the как-то road, да, wonderful. не то. И я буду делать это. В ТикТоке видео возьму с ТикТока, но я думаю, ладно, несу дед уже такой, значит, вкусники. Любимое направление бабахи. Так, стоим, значит. Видим, у нас тут у нас, по бабахам. Ну, где? Да, ладно. Так. Это сейчас тоже отсветится? Ладно, уезжай. Неважно. Ну, ты где? Ну, ладно. Опа, вот это клиентик. Вот это надо. Да, хорошо. Хе-хе. Да, это можно уже умереть, да, конечно. 20 секунд еще, да, это печально.